Здравствуйте, друзья, уважаемые подписчики. С вами ваш верный слуга Шаблей. Хотел бы вам сейчас рассказать об автомобиле Audi A6, 1999 год выпуск. Объем мотора 2.7 битурбо, буквенное обозначение AGK. Пробег у данного автомобиля 410 тысяч. Клиент ко мне обратился с просьбой разобраться, появился какой-то механический стук в моторе. Ну, давайте послушаем, посмотрим. Заводите! И вот стук идет, как мы слышим, с левой головки, со стороны водителя, по ходу движения. Все, глуши! И он говорит, клиент, что чем больше нагревается, тем стук все увеличивается, то есть идет по нарастающей. Ну, разбираем, пытаемся посмотреть, что там произошло. Надеюсь, что-то найдем. Ну, приступаем к работе. Итак, сняли клапанную крышку, прокрутили, посмотрели. И что мы здесь обнаружили? А обнаружили мы здесь следующее. Сейчас резкость наведем. Сточенный кулачок. Видите? То есть распредвал под замену. Скорее всего, что гидрик протерло. Ну, теперь делаем полностью диагностику мотора, смотрим, что нужно поменять. Все, приступаем. Итак, сняли бампер. Вот тут начало, смотрим, что-то стало подтекать, антифризик. Вот видите, капля упала. И вот она тут потихонечку. Но я уже посмотрел, туда уже нет возможности камерой пролезть. Из-под флянца. Скорее всего, что просела резинка. Ну все, действуем дальше. Ну так, еще разобрали. Подготовили здесь для съема приводного ремня. Ну что тут выяснилось, только вот датчик, ну, надломленный, фишка. Ну, в принципе, все. Сняли шланг антифризный. Вот он. Ну, действительно, там резинка просела. Чтобы не быть многословным. Ну, вот она. Видите, уже квадратная. Все, действуем дальше. Итак, разобрали в области ремня ГРМ. Вот его состояние. В принципе, все удовлетворительно. Ну, вот он наш виновник, пока еще на месте стоит. Посмотрели, подняли клапанную крышку с противоположной стороны. Кулачки все посмотрели, все в хорошем состоянии. Клиент решил, так как в принципе уже немного осталось времени до замены, то лучше сейчас уже сразу же его и поменять. Поэтому сейчас меняем ремень ГРМ, ну и устраняем главную причину, или как виновника данного торжества. Итак, снял распредвалы. Ну а теперь давайте посмотрим. Это гидрокомпенсаторы 4-го цилиндра, выпускные. Это 5-го. Это 6-го. Ну, как мы видим, 5-й цилиндр, гидрокомпенсатор, вот он протерся до отверстия. Ну, как говорится, до дырки. Но вот такую картину, вот с повреждения всех гидрокомпенсаторов, я встречаю впервые. Хотя впускные, они нормальные. Будем разбираться. Выпускные, естественно, мы меняем гидрокомпенсаторы. Действуем. Итак, снял вот распредвал. Вот он кулачок, как его съело. Вот он гидрокомпенсатор, как его съело. Ну и вот они, гидрокомпенсаторы остальные. С 4 по 6 цилиндр. В каком состоянии? Ну, короче, замена распредвала и гидрокомпенсаторов. Действуем. Итак, заменил распредвалы, гидрокомпенсаторы, установил ремень ГРМ, ремкомплект фирмы Дайка.
Помпу поставили хэпу. Вот здесь мы все помыли, почистили. Термостат мы поставили оригинал. Метки все проверил, все сходится. Собираем дальше. Итак, мотор запустили. Как слышите, никаких посторонних шумов нету. Все, цель достигнута. Так, друзья, подводим итог выполненной работы. Первое. Цель достигнута. Мотор работает чисто, без всяких механических шумов. Ну, следствие всему этому являлось кулачок распредвала. Вот он сточенный. Еще раз напоминаю. Протертый гидрокомпенсатор, где стравливалось давление. Ну а причиной, это мое субъективное мнение, все-таки является качество масла. Поэтому будьте внимательны при выборе масла. Если похожего плана у вас будут проблемы, обращайтесь, обязательно поможем. Никаких проблем. Если данное видео вам понравилось, подписывайтесь, ставьте лайки. До новых встреч. Пока.